Проверим сегодня. 2000 черные. Против вас играет Валентин Садунин, город Муром, Владимирская область. Внимание! Еще один черный ящик. Доска не доска. Уважаемые знатоки, Олег Долгов, вы знаете ответ на этот вопрос? По запаху определить не смог. Там дырки, господа. С точки зрения историка Роуза, Тихо. в черном ящике находится задушевные беседы без слов и в то же время лихорадочная активность. Древний Восток и в то же время современная Европа. Точная наука и в то же время поэзия. Триумф и трагедия. Надежда и отчаяние. Наконец, жизнь и смерть. Внимание, вопрос. Вопрос тот же самый. Что в черном ящике? Слушайте, что-то у меня какой-то Слушайте, а на этот раз я, наверное, буду очень быстро отгадывать. Раз Восток, Запад, и наука, искусство, и опять игра, значит, шахматы. Поэзия. Сначала что зачем? Душевная беседа без слов, все годится. Беседа без слов, искусство, А наука. жизнь и Дырки смерть. могут быть просто Это потому, что шах и когда мат, в нем да? кого-то Шах и мат. А жизнь и смерть это вот То есть, шах и мат. и шах это Восток, а мат это Европа, да, по-твоему? А мат это Это Россия. Россия, да. И что? Вот понимаешь, мне почему-то со смертью и со всем Востоком это змея. По крайней мере, вот дырки, если вы говорите, животные мы бы слышали. Разговор тогда, задушевный разговор. Задушевные, Без да. слов, без смерти. Долгов, у меня было время, то есть, может, часы какие-то. Вот Древний Восток и современная Европа. На Востоке изобрели, а в современной Европе играют. Практически Ну и в все Америке чемпионы тоже мира. играют. Отвечает Александр Вялка. Еще сейчас писнешь. Мы считаем, что Прошу, отвечайте. Вот, ага. Да? Мы считаем, что в черном ящике, наверное, шахматы или шахматные фигуры, то есть если сама доска не поместилась. Большой. Потому что, значит, это одновременно и задушевная беседа. Родились они на Древнем Востоке, а чемпионы мира практически все европейцы. Это и наука, и искусство, и для трагедии, и для жизни, и, так сказать, шах и мат, это и жизнь, и смерть. И, ну вот, да, все сходится, короче. То есть вам кажется, что несмотря на то, что шахматная доска не входит в черный ящик, Ходит. Ну, там шахматы? мы думаем, что шахматы, да. То есть, ну, может быть, отдельные фигуры, я не знаю, чего вы туда запихнули. Внимание, правильный ответ. Откроем черный ящик. Сами. Входит Александр Вялков. Входит. Ходит. Шахматы. 3-1.